Механика света, таяние льда, заря вырастает во взгляде наружу, в ряд от позднего сна, от дневного забытия, весть оттуда сюда, в жизнь такую, в поиске в круге не найден узел, ни швов, ни других, ни петель. Окна открыты, двери открыты, стужа не проникает внутрь. Только милое тонкое дерево, свет умножает его только теперь в рост, в равный звук свету, полный твоих имен календарь, окунание, определение вместо букв, вместо прерванных, начатых так давно шагов. Продолжение преследует, окончание грозит кулаком. Мы вращаемся, мы находимся, мы говорим и думаем. Материал для этого хрустит, трещит, часто кажется, что он есть. Вывод напрашивается, и хорошо, не держится на плаву. Такой тот порядок. Движущий листьями, перед окном чужим, ветер, может и есть радость моя. Колебания, гул и взмах, сопротивление и нажим остаются в руках, в их костях. Из оленьего тела родившиеся растут, кругами расходятся оси стволов. Ветви наполнены соком зримого, тут начинаются яблоком, так похоже, наоборот. Деревенея, взгляд различает только давление света на плоть листа. Оттиск мерцающих точек, радость, большее, что дано отдать. Возьми все, что нужно, в высокой траве, мычащие провода, другая волна, мерцание суеты в голове пройдет, забудь о том, что грядет. Искателю дома в тишине листвы, что будет дело для тех, кто прав, для тех, кто лжет. Все знают это кино, кто-то вышел из зала, не опоздал никто. Трение взгляда, а всякий предмет, а всякое слово рождает свет, рождает любовь. Если не готов, все случится снова, вославь ее. Не бери с собой никого, в руки, за руки, в голову. Хорошо, что есть путь, хорошо, что круг удаленных точек не замкнут в час. Проводи его сердцем, ты покидаешь пределы глаз, слышишь камень гор, только часть ее. Так отвечает он сам на твои, рискни спросить. Ты умер бы, когда бы узнал, какая работа происходит над тобой. Он вырос. Полон теперь закон, спелой печали от этих дней. Сутки прочь, ночь напролет, день. Комнаты светлых стен, квадратный узор всего, круга любых часов, явленная его милость. И в этой точке, и в каждой другой, неотличима, кроме лишь силы, накопленной для пути, шагающего со мной. Будто нечего больше ждать, и движением вознаграждается каждый вдох. Снег ложится, его убрать, волосы сжечь, и душка хоть и печалится о себе, но служит покорно своей борьбе. Зная, по ком служба. Сетка, что раньше вперед-назад еще куда-то могла показать, не работает. Цель повсюду. И любое смещение от пути может сколько угодно происходить, если вокруг чудо игры, возникшей не трением тел, но любовью другого сюда начало. И работа вчера остывает сегодня для. Теперь просто смотри, этого не бывает мало.